Костер нодья идеален для долгого горения, обогрева и сушки мокрых вещей в лесу. Сложите 3 толстых бревна параллельно друг другу, 2 внизу и 1 сверху. Между бревнами разместите сухие ветки и кору для розжига. Нодья подходит для ночлега в холодных условиях, обеспечивая стабильное тепло на всю ночь. Больше видов костров вы увидите в нашем канале, просто выжать, что в профиле канала висит.